Евгений Тах приветствует. Мое следующее произведение «Ветер страха». Ветер страха, верха страсти, разгулялся по душе, раскружил свои напасти, болью выставив клише, по которым он, не целясь, будет наповал стрелять в душу, что живет надеясь. Страх уж нужно убивать, а она, коль против встанет, вихре отчаяния ждет. Нити смерти он растянет, жизнь поймает и уйдет, насладившись своей страстью, мрак повсюду развивать, с окровавленною пастью ветер страха возвышать. Верю, есть одно спасение в тьме кромешной для меня: не впускать в себя мучение ветра страха. Знаю я, и любовью задыхаться,